совершенно одинок, быть по каким камням домой, брести с уставшей гитарой, дом и не знающий, что мой, как госпиталь или казарма. Мне все равно, каких среди лица щетиниваться пленным, вон из какой среды, хоть выйдет непременно. Себя единоличие чувств камчатским медведем без любви, где не ужиться и не чувств, где унижаться мне идти. Не обольщусь и языком родным его призывом лечь. Мне безразлично, на каком непонимаемым быть встречным читателем газетных том, таицем интернетных сплетен. Пусть этого столетия он, а я до всякого столетия